Слышь, ты чё такая дерзкая, а? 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 16 сантиметров каблуки, малыш блатует. Готовить не умеет, зато как танцует. Ее фасад парней интересует. Селфи в инстаграм, do it. Увел ее из клуба, теперь пора спешить. В багажнике прохладно, прошу меня простить. Джигит украл тебя, это причина веская. Слышь, ты чё такая дерзкая, а?